28 травня відбулася зустріч народного депутата України, члена партії регіонів Віталія Барвіненка з трудовим колективом Білгородністровської зутєвої фабрики Білста. Мета візиту проведення відкритого діалогу влади і людей, виявлення та вирішення проблематичних питань. Близько тисячі працівників підприємства мали змогу отримати відповіді на свої запитання. Найбільш актуальним стало обговорення газифікації міста. Відновлення автомобільних доріг, висока ціна неякісного водопостачання, вуличне освітлення та брудіння бездомних собак. щоб провести по переулку з кожного дому по 8 тисяч. Це тільки щоб провести по переулку. Без розводки, Переулок русский. Это без розводків дому. Район стадіончика. неоднократно. Просто... у нас весь переулок отказался. Даже я от и на Крупске отказалась. Чтобы было побольше развития для маленьких ну, я, я знаю, что есть у в городе. Я уже помогал людям здесь немножко оформлять э, документы, которые хотят строить здесь. Э, значит, все начинают строить. Где на Фанковиче? В районе Порта. Э, нормальный большой бассейн. Знаете, такой какой-то мини-аквапарк. Ну, в всяком случае, я помогал людям отправить документы. Если, так сказать, их тут не будут сильно щемить, то они планируют здесь построить включая форты, ну такой развлекательный комплекс по типу того, что есть в район солнечной платформы Тира что-то все обещают есть какие-то подвижки или нет? вам обещают, градусы? значит, что касается этого переезда и этого вообще комплекса почему? потому что сегодня есть государственные предприятия Белый морской торговый порт. И пока порт, вернее, пока местная власть не войдет в какую-то определенную взаимодоговоренность с портом для того, чтобы построить объездную дорогу, чтобы полозов машины не гоняли, пока там переезда не будет.

Загалом креманці задоволені візитом парламентаря та висловлюють сподівання, що завдяки народному депутату з'явиться можливість побачити позитивні зрушення у житті Білгорода Дністровського. Про це відзначив і голова взуттєвої фабрики Анатолій Гінак. Там я ці очі по наскільки людей ще. народным депутатом, это очень много стоит. И я думаю, люди остались довольны, потому что им ответили на многие те вопросы, которые их волнуют. И в то же время новые задачи, новые проблемы, которые светили здесь люди, они, я думаю, найдут решение именно Виталий Дмитриевич депутата. казалось, что не было много обещано, а было сказано по делу. Он отвечал точно на все вопросы. Действительно, вопросов были больше как раз в городскому голове. Ну, мне он всегда нравился. Он молодец. Мне он нравился. Даже на портретах, на вот этих стендах он мне везде нравился. Молодец. А то, что касается дела не Молодец. молодец. Человек делает. Видно, что он делает. Старается.